Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимок. Сегодня у меня замечательная работа. Очень мне нравится вот такой узор. Узор для шали, бактуса. Может быть, это будет платок на голову. Очень просто вяжется и невероятно красиво смотрится. Предлагаю посмотреть, связать образец для себя. А может быть и не только образец. А может быть и сразу шалечку замахнуться на шаль. Смотрим. У меня очень красивые слонимские ниточки. Обожаю бирюзовый цвет. В слонимской пряже бирюзовый, он настолько яркий и красивый, прям одно удовольствие вязать. И для контраста взяла белую ниточку. Вяжу всегда в 4 сложения. Это оптимальный, я считаю, вариант, оптимальная толщина для этой пряжи. В 2 ниточки это очень тоненько. Будем вязать простейшую шаль, но это, конечно, да, бабушкин квадрат, но это выглядит очень красиво, особенно когда контрастная ниточка. У нас бабушкин квадрат с обвязкой и схема есть, что очень радует. Набираем 5 воздушных петель, замыкаем в кольцо. И в кольцо наша задача провязать очень такие простые узоры. 3 столбика с одним накидом и 2 воздушные петельки. 1, 2. Наша задача провязать 1, 2, 3, 4 такие группы. То есть 4 столбика, 3 столбика и 2 воздушные петельки. 4 раза повторяем. Провязала 4 группы, привязала белую ниточку контрастную. Теперь мы провязываем белый цвет. R1, 2, 3, 4, 5 воздушных петелечек. Разворачиваем вязание на изнаночную сторону. И в первый столбик, вот, не пропускаем 3 столбика вот сюда. Вяжем не столбик с накидом, а соединительный вот такой. Лучше смотрится. 1, 2, 3, 4 воздушные петли. Над воздушными петельками тут 2, у нас будет белым цветом 4. Вот. А там, где у нас столбики, провязываем 1, 2, 3. Обвязка белой ниточкой будет всегда одинаково. Всегда-всегда. 1, 2, 3, 4 воздушные петли над воздушными. И 3 воздушные петли над столбиками. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. И вытягиваем петельку, чтобы она у нас не распустилась. Возвращаемся. Смотрите, какая красота уже. Возвращаемся в самое начало вязания. Вот это, конечно, мы уберем. У нас этого не будет видно пока. Вот, что делаем теперь? Смотрите, синим цветом мы с соединительными столбиками переходим в последний столбик. И вязание начинаем в первую арочку. Вязание точно такое же. 1, 2, 3. Наша задача провязать 3 столбика, 2 воздушные петельки, 3 столбика, 2 воздушные петельки. Провязали 2 группы. Это наш, потому что будет уголочек. 1 уголочек, 2 уголочек и 3. Вот. А в следующем ряду наша задача будет уже вязать не только уголочки, но и между, добавляя по 3 столбика между столбиками. Вот. Сейчас мы пока вяжем уголочек, уголочек, уголочек и уголочек. 2 воздушные петельки не забываем вязать. Очень простой бабушкин квадрат, который все знают, но за счет красивого белого цвета
белую ниточку подхватываем, провязываем 1, 2, 3, 4, 5, синюю вытягиваем, поворачиваем вязание и самое начало. Так, соединительный столбик. 1, 2, 3. Помните, над столбиками у нас 3 воздушные петли, а над воздушными петельками 1, 2, 3, 4. Вот это основной принцип, который надо запомнить. Все остальное, я думаю, вы свяжете очень легко. 1, 2, 3. Это самый простой, самый распространенный узор, наверное, в вязании. Получается вот такая красивая обвязочка. Узор-то простой, но за счет обвязки необыкновенно красивый. Смотрите, как показана обвязка. Вот она. Вот. Получается 3 воздушные петельки, 4, 3. Первый ряд закончился. Над вторым рядочком вот мы с вами провязали уголок, воздушные петли, уголок, воздушные петли, уголок. Делаем обвязку. И уже следующий рядочек будет еще проще. Обвязываем белой ниточкой весь ряд. 1, 2, 3, 4 над воздушными петельками и 3 над столбиками. 1, 2, 3. Провязали, обвязали второй ряд, ниточку вытянули, оставили. К своим синим возвращаемся бирюзовым ниточкам, подтягиваем. Опять наша задача перейти соединительными столбиками в начало вязания. Вот так мы переходим. И там, где воздушная первая арочка, начинаем вязание. 1, 2, 3. Вязание абсолютно точно такое же. Мы с вами вяжем в самом начале уголок, в самом конце уголок и в центре. Что такое уголок? Это две группы из 3 столбиков. 2 таких фрагмента, 2 воздушные петельки. Между уголочками мы будем вязать просто 3 столбика. Я сейчас покажу. 2 воздушные петельки. Вот у нас между уголочками образовался вот такой просвет. В него мы вяжем 3 столбика. 1, 2, 3. 2 воздушные петельки. И опять это у нас центральный уголок. Если хотите, поставьте маркеры на уголочки, чтобы знать, что там, где маркер, мы вяжем двойной фрагмент из 3 столбиков и 2 воздушные петельки. Вот. А в следующем ряду, там, где у нас воздушные арочки, мы будем вязать 3 столбика здесь и 3 столбика здесь. А угловой момент у нас так и останется. И смотрите, получается вот таким образом. Вот мы сейчас вязали один такой фрагмент, 3 столбика. В следующем ряду у нас будет 2. В следующем 1, 2, 3, потом 4 и так далее. То есть наша задача провязать по 3 столбика и украсить нашими белыми оборочками. Оборочки вяжутся всегда одинаково. Для обвязки вот 5 воздушных петель я предлагаю. Вот сейчас довязываем 5 воздушных петель, разворачиваем вязание и вяжем, делаем обвязку синим цветом. Я думаю, так будет очень красиво. Как вам кажется? Сразу идет шаль или бактус и с обвязочкой красивой белой. Такая красота получается. На самом деле, да? Казалось бы, ну что там, бабушкин квадрат. А смотрите, как красиво. Я очень много узоров вязала. Очень много. Но вот этот узор, он очень красивый. Как ни странно, да, признаваться, простой и очень красивый. Мы начинали вязать, смотрите. Вот наши 4, 1, 2, 3 группы. Потом 1, 2, 3 угловых. Потом угловой. И получается просто группа из 3 столбиков. И угловой. Это я немножечко по теории, да. Опять в самом начале, в центре и в самом конце мы вяжем
по 2 группы из 3 столбиков. А между, вот у нас получается 3 столбика, 3 столбика, 3 столбика, 3 столбика. И вот за счет этого такого простого узорчика складывается такая красота. Предлагаю попробовать связать маленький кусочек. Уверена, вам очень понравится. И можно всегда связать красивый платок, бактус, шаль, порадовать себя, связать подарочек. Так просто и так быстро. Огромное спасибо всем, кто досмотрел ролик до конца. На самом деле узорчик простой, но согласитесь, очень красивый. Пишите в комментариях, понравился вам узор такой или нет. Я вязала как-то плед. Есть у меня видео мастер-класс таким узором плед. Очень красивый. И вот теперь мне встретилась на глаза, попалась на глаза схема. И я решила показать, поделиться этой схемой и создать видео мастер-класс для вас. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч!